Мобілізовані та контрактники, солдати та офіцери, спецпризначенці, прикордонники та міліціанти. Роками ці люди жили поруч з нами. Нині вони на лінії фронту. Про їхні будні у спецоперації поговоримо сьогодні. У нас у гостях сьогодні Олександр Довбака, учасник бойових дій. Вітаю. Зрасті. Олександр Довбака, учасник бойових дій на сході України, служив у Збройних силах України рік з березня 2014 по березень 2015 року, де мобілізований за фахом архітектор. Закінчив Київський національний університет будівництва та архітектури. У студентські роки брав участь у рятувальних роботах у Вірменії після руйнівного землетрусу, який забрав життя 25 тисяч людей. У радянській армії служив у 1984 86 роках. Пане Олександре, от перше питання. Я знаю, що за фахом ви архітектор, тобто творча людина. Як ви потрапили на війну, коли Росія Дума об'явила, якраз сиділа у комп'ютері і змоді передачу, коли Росія Дума объявила, по моєму она разрешила вводить війська на Україну. Я пошел в облраду, там составляли какие-то списки, я записался туда. Затем меня вызвали в военкомат и сказали, что идет набор в армию, в подразделение. Я сдал документы и таким образом попал в армию. Я попал в территориальную оборону, затем группа взвод написала заявление, что попасть на фронт. Ми написали заявлення і нас перевели в 24 бригаду, львівську бригаду «Яворов». І ми служили в ей бригаді ну, до, до тих пор, поки у нас не пройшла демобілізація. Тобто, це наш тербатальон, про який ще минулого року ходили, таке що от багато хто не хотів відправлятися, хотіли залишатися да, в Закарпатті. Да, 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 от ви написали заяву, щоб потрапити у зону антитерористичної да. операції. Це група людей. Тобто, практически мой взвод, который э, был вместе со мной, практически весь взвод написал заявление о переходе в другую часть, которая принимает участие в боевых действиях. От э, коли ви потрапили туди, і от які перші враження, може, перший бій, от щось таке сильне. Ну, перший бой. Первый раз мы туда попали в сентябре, мы приехали в часть. И буквально в течение двух дней мы уехали на полигон в Чугуево. Там мы были две недели. Потом нас перевели под Новый Айдар. Была у нас позиция. Мы там недолго пробыли, окопались. Окопались. И нас перевели потом на, в Трюхизбинку. Занять позиции и держать оборону. Мы помогали там гражданскому населению и показывали, ну, нас спрашивают, откуда мы, говорим, мы откуда, Закарпатье, Западная Украина, мы бендеры, хотя мы к бендерам ничего не имеем, вот, что мы Западной Украина, они нас смотрели, говорят, вы по-русски говорите, да, по-русски, они думают, что я откуда-то с России, да, они говорят, у вас оренбургский акцент, да, понятно, вот, то есть нормально жили, помогали людям, семьям с детьми. То есть у нас делились и с ними продовольствием, которое нам давали. Потому что ну, этот вопрос сейчас надо поднимать. Гражданское население, которое, которое там находится, оно страдает. Подбили станцию был, значит, село осталось без света. Подбили газовую трубу, село осталось без газа. Это была зима. В общем, подходило это было ближе к зиме, октябрь месяц. Вот. И люди становились, оставались в холоде там. Вот. Мы как-то каким-то образом помогали. Ну, по там как бы местное население, там и наверное, села, там казачки, которые запрещали брать помощь у солдат. Но мы все равно давали там инвалидам, были инвалиды, дети, сколько могли там, видели, что там дети бегают. Брали то, что у нас оставалось и отдавали просто и в эти семьи. К нам неплохо относились, как бы, и до сих пор звонят, спрашивают, как дела у нас, именно оттуда, с трухи избенки. Потом у нас была ротация, мы поехали, э, перешли на 31-й блокпост. Это в, под Луганском. Значит, по под Лисичанском между Лисичанским и Луганском. Значит, 31-й блокпост. Мы там стояли до ротации, которая э, произошла в ноябре. Значит, ну, первый, когда вот конкретный обстрел был, это когда мы заехали туда, нам не сказали, вот и мы так красиво вдоль э, позиции противника, проехались на БМП, заехали в зеленку, там, где э, мы должны были дислоцироваться, заехали в зеленку, и вдруг грады полетели. Как они узнали, что мы приехали, потому узнали, что мы просто вдоль позиции противника ехали на БМП сверху в походном порядке. Вот. Ну, как, сердце бьется. Коди стріляють близько. І вот. когда через тебе летять снаряди. Якщо слишш, значить все в порядке. А от ви говорите, говорили про мирних мешканців. Часто ми чули таке, що от саме мешканці тих районів, областей, де відбувається АТО, буває таке, що здавали наших українських військових. Чи не було у вас таких випадків? Я от у нас не було таких. Ну, я думаю, що були то ми ділили радіоперехват. там, где по рациям было слышно, что есть корректоры огня, которые именно с зоны, с нашего тыла передают коррекцию огня противнику, чтобы он попадал и стрелял. То есть слышно было, то есть в радиоперехвате, как корректируется огонь, как левее, правее, в точку попал. Ну, там свои кодированные слова там, и тому подобное. А чи вдавалося от зловити шпигуна, або языка, язика, як называют? Ну, мы знали, кто, в принципе, люди, которые воевали с той стороны, кто казак. Мы знали, местное население нам говорило, что там, ну вот, семья есть, и с той стороны у противника, вот, есть у него ребенок, есть у него жена, а отец с той стороны. Он там находится, но эти дети также голодают, и они не виноваты в этих конфликтах. Ви говорите про хлопців, з якими служили. Хто ці хлопці? Тому що зараз ми чуємо, що в зоні антитерористичної операції там вже і банкіри, і вчителі, і всі, і ви архітектор різною слої населення, і заробітчані, і учителя, і інженери, от і бізнесмени, підприємці, які самі пішли в армію, попризвалися. Простые люди, граждане Закарпать, и неплохие бойцы. В жизни они очень скромные, очень стеснительные, даже не, ну, не могут за себя постоять здесь, о, о, от бюрократии, будем так говорить. Да? Коли мобілізують людину, інколи вона навіть не служила в армії, от тепер є така мобілізація. Направляють там на місячні, чи двомісячні ці курси військові, якось так їх можна назвати. Чи готова людина після от такої підготовки нетривалої? Ви служили два роки в радянській армії. В принципі, у вас підготовка. Ну, я думаю, вона така змістовна. А тут буквально два місяці, і людину відправляють на війну. Ну, в, в тому числі -то, проблема є. Я считаю, що це большая проблема. Коли... человек не служил в армии и не понимает отношений и что такое армия, и он попадает на фронт и не понимает, что он должен делать, то есть принцип армии, как выполняется команда, как исполняется команда, то есть вот это он, они не понимают, то есть у нас нет нормальной подготовки, даже 2-3 месяца я не думаю, что это подготовка, это просто знакомство с с оружием, будем так говорить, грубо говоря, знакомство с оружием и все. Но это не подготовка. Подготовка нормальная, должна быть как минимум полгода, чтобы получился нормальный взвод, чтобы он обстрелялся нормально. И нормальное командование, и нормальные тренировки, а не посиделки. Зачастую это посиделки. Зачастую. Вот и все. От у нас уже більше року тривають військові дії. От ви, як бачите, ви практично на самого початку пішли у антитерористичну операцію. Зараз щось зрушилося у цьому напрямку чи, чи нічого? От якраз ні. Я думаю, що якщо ще перша волна була построена більше на добровольцях, які хотят служити, то зараз это люди, которых просто мобілізували. І все. И они не так уж тянутся в бой. Их не поддерживает, в принципе, и громада и тому подобное, как относительно всего. От поясніть нам у нас багато хто ми знає атошник, атошник, статус, ато, а то, а от скільки хто є ці атошники, скільки є цих ліній фронту і хто може називати себе атошником? Бо можна бути десь напередку, і та на лінії фронту, а десь можна десь практично на межі бути і під вогонь не потрапити і отримати цей статус атошника. Да, да, Тому що є поняття нульовий рубеж, тобто люди непосредственно, які приймають участь у бойових діях. по которым стреляют, которые стреляют по противнику. А есть зоны там, где поддержки, технические войска, там, будем говорить, военная милиция в ВС, ВСП, вот, пограничники, милиция, которая находится там в какой-то линии обороны, там, 30-50 километров от линии фронта. Я не говорю все, потому что и с нами и стояла нацгвардия, которая была именно на линии обороны, на линии огня, да, вот. И, и я видел, ребят встречал, которые были наших ГАИЗ с Ужгорода, встречал по опасным, которые тоже были на линии обороны, на блокпосту по ним стреляли, вот, ребята были. И видел ребят, которые далеко от линии фронта, и которые только по наслушкам и слышат, что такое фронт. То есть они это даже не представляют. Даже 50 км от линии фронта это разные вещи. От статус участника, АТО. от вы повернулися звідти зі сходу, ви от отримали цей статус? Э, да, у меня есть бумага бойового шляха. Вот, и сейчас как бы э тягнется время, мне должны выдать корочку. в части, она там готовится, ну, где-то вот через неделю я должен как бы вроде бы за ней поехать. То есть получить участника АТО. именно саму корочку. Сам документ, что я прошел вот этот весь боевой путь, у меня есть, подтвержденный документально, записанный, на каких позициях я был. Вот. И я считаю, что нужно делить иногда участников АТО. Есть участник АТО, это в общем, это там, вся область. Да? А есть участник боевых действий. То есть есть участник, который не кон конкретно принимал участие, был на нулевом рубеже. Это участник боевых действий. И есть участник АТО, который был в армии, находился на какой-то из позиций. Вот и все. А боевой шлях, по приказу, их можно отследить, где они находились. Скільки часу по цю корочку, як називають у народі, скільки вам довелося обходити, це було важко, не важко. Ні, это было в часті. Я должен був написать документ, заявление, принести фотографію, положити на стол и, и все. І часть должна сама цим займатися. Вот. То есть вона проверяет, где я пройшов по приказу. Да? Я пройшов по приказу, когда я прибув в зону. АТО действий и на каких позициях я был, там все записано у них в части. И сравниваются бумаги, с какого числа я там был, по какое число был, когда я вышел из зоны АТО, где я там находился, там это все в бумагах написано. Сначала я пишу, где я был, они потом это проверяют документально и отдают документы на оформлять корочку АТО. Правда, я еще не получил. Ми будемо сподіватися, що вже за тиждень. А от хлопці, з якими ви служили, можливо, можливо ті, що от, е, приїжджали і знову повернулися в антитерористичну операцію, от вони встигають це все зробити, тому що чули про багато проблем. Звертається і до нас хлопці, які кажуть, не можемо добитися, щоб отримати оцей, оцей документ. Ну, про, да, проблема, проблема є. Проблема заключається в тому, що коли я знаходжуся там, да, в зоне АТО, то я не могу оформить эту, эту бумагу, потому что я должен лично быть в части, лично писать заявление, лично давать свою фотографию и готовить все документы, которые... Но я не вижу в этом какой-то большой проблемы. То есть я туда не шел за этой бумажкой, да, участника то Я не знаю даже, что с ней делать в дальнейшем, какие она привилегии мне там даст. Вот, там, не понимаю. Ну, служил, служил. Должна такая быть у меня бумажка. Значит, пусть будет она у меня, что я там был. Потому что я был на землетрясении, нам там хотели наградить, мы отказались в 1989 году комсомол Украины. Мы встали, сказали, мы туда не ездили, не ехали за медалями. Мы туда ехали помогать людям. И также добровольцы, которые поехали на фронт, они не едут туда за медалями, они едут защищать свою страну. Ну, наверное, есть те, которые едут туда за медалями, и есть те, которые хотят участвовать в какой-то политике, и вот едут за этим статусом. Может, возможно, и есть. Тоже такие, наверное, есть. Вот хлопцы там пребывают у полевых умовах. знаем, что за обеспечение... Не дуже у них часто волонтери забезпечують. От що наразі чого вистачає, не вистачає, і як от з цим забезпеченням? Щось просунулося, держава почала краще забезпечувати, чи чи ні? Ну перед Новим годом, коли був з сентября по ноябрі місяць в зоні АТО, у нас було як би з їдою все нормально, з водою все нормально. Тобто обутелірована вода, все було нормально. уже после Нового года, когда мы поехали в зону АТО, во вторую командировку, у нас была проблема, очень сильная проблема с водой. То есть бутылированной воды практически не было. Помогали волонтеры, старались как-то нам помочь. Ну, какие-то прелести из жизни. Гражданскую пищу высылали, вот, что радовало душу так как бы. Это не столь, как бы, оно для еды, а столько, чтобы мы видели, что нам помогают и нас поддерживают простые люди с, с Украины. И все. Вот это очень важно. То есть поддержка простых людей, чтобы солдатам чувствовал, что про него помнят здесь. А как что до медичного Ну Медическое обеспечение у нас было у всех, то есть медицина в нашей части, по крайней мере мог брать, что хотел. Да? Нам выдавали и, и волонтерские вот ремни для перетяжки, и для остановки крови пакеты. То есть ну, у нас практически у всех это было. И также это большая часть волонтеров. То вот мы в Киеве нам прислали, нам помогал такой киевский есть этот народный тыл. Вот он нам прислал часть медицины. Мы так вот всю войну и проходили с ним. Уколы, обезболивающие именно перевязочный материал, потому что а тот армейский перевязочный материал, он чуть не соответствует стандарту, там, будем говорить так, блока НАТО. Но, слава Богу, что, ну, уколы пару раз понадобились, вот, в бою, а так... Тобто вам уколи. А доводилось, що побратиму. Це по якраз не мені, а я свої уколи, якщо я свою уколи, я тільки використовувати то я можу на кого-то. А он може свої укол використовувати, якщо мені нужна допомога. Тобто, мені укол нужен для того, щоб допомогти побратиму, який пострадав. Тобто чогось серйозного такого не було, потрібно обезболюючий було обезболюючі уколи, да. потім ви вже передавали його медикам, так? Так. Да, да. Ми садили його на машину і отправляли його одразу. ж. В От, а як щодо технічного забезпечення, бо зараз багато чуємо у зв'язку з ситуацією в Мукачеві, що от приїхали до нас Збройні сили, Нацгвардія, і багато хто говорить, що тут набагато краща техніка, якої навіть не бачили у зоні антитерористичної операції. Що можете з приводу цього сказати? Ну е, у Нацгвардії я таку техніку бачив там же. тобто у Нацгвардії техніка є, а міліція у нас по краще то Она чуть на второй линии обороны стоит, там где-то, да. У них джипы, у них кразы новые, машины. У нас старые Уралы, которые сыпались, которые нужна была техническая помощь. Да, нужна. Мы получили после Нового года технику отремонтированную, боевую, с рук президента. Но я бы сказал, что не так уж хорошо ее отремонтировали, потому что там были и проблемы. Вот. Ну, Ми как-то справлялися з ними Во время службы там. Доводили до ума техніку, находили і устраняли їх. востаннє ви, ви спілкуєтесь з хлопцями, які там на передовій. От коли в останні з ними зв'язувалися і про що хлопці говорили? Вчора Вчора з ними зв'язувався, і мені дзвонили, вони обеспокоены. событиями, событиями на Закарпате, потому что они знают, откуда я, они звонят, Саша, что у вас здесь? Они беспокоятся, чтобы не было такого же, что там происходило именно. Вот эти настроения сепаратистические там, чтобы не было вот таких настроений. Я говорю, нет, тут просто простые разборки, я так считаю. А як вони самі там чуємо, що останні дні дуже загострилася ситуація, і 128 двадцять втратила багато бійців. Як там хлопці? <звіднят> <звіднят> мой звод і мой батальйон стоїть зараз на я так же. На Пірідке також, рядом по сто двадцять вони примерно в одному місці находятся сейчас. І как раз говорить, що і працюють снайпери, работають АГС, работають очень ближніх техніка, працює по позиції. Солдати наші, вони страждають навіть не у бою більше, раняться і смерті бувають, а от десь натрапили на міну, десь на розтяжку натрапили. Це необережність, чи це вже стільки там бойової цієї скільки техніки, що вже ну, не минути, який би ти спеціаліст не був? Ну, техніка безпеки має бути в бою. Це якраз і говориться про підготовки солдатів. Це якраз говориться про підготовки солдата. У нас в подразделении мы сами ставили мины, сами снимали мины, обезвреживали их, мины противника обезвреживали, противник обезвреживал наши мины, проверяли, ходили проверять. Это техника безопасности. Это подготовка солдата. Подготовка солдата в первую очередь. То есть, чтобы оружие было в порядке, это все подготовка солдата. Это о чем должны готовить солдата перед боем, а не просто знакомиться с оружием. От хлопці зараз ви вже приїхали звідти. От хлопці, напевно, коли їм чекати на демобілізацію, чекають вони і чи, чи хотіли би в принципі приїхати сюди у відпустку і знову туди повернутися. Як сказати? Ребята патріотично настроєні, вони хочуть захищати родину. Є такі ребята, є хлопці, які готові йти і готові йти в інших подразделениях, там де не вважають, що там більше, они эффективны. Да? Вот. Есть и такие ребята, которые собираются идти дальше. Но мне здоровье не с ними не позволяет. Я с ними сам бы пошел бы в бой, но мне здоровье туда, куда они хотят, не позволяет. Медики уже не пускают. Ні. Ну, я когда выходил с ребятами, я больше всего боялся их не подвести из-за своего здоровья, будем так говорить. Я не можу району з молодим парнем, якому 30 лет, дай Боже. Скільки зазвичай вони проносять, скільки це буває ну, кілометрів, десятків кілометрів доводиться пройти. Ну, ми работали в районі 2-3 кілометрів. Але вот. якщо так говорити, то бронежилети ми не одягали. потому что это очень тяжело ходить с ними далеко. И когда ребята шли на задание, они все снимали бронежилеты, каски, потому что это очень тяжелая амуниция. Лучше взять вместо этого боеприпасы. Боеприпасы ну, килограмм 10-15. Это на себе нести. Вот сколько может человек пронести 10-15 килограмм на себе без остановки или бегом? Ну, трудновато так. А амуниция, бронежилет, это еще сколько? Амуніція це 10 кілограмів, каска -то около 2 кілограмів. Ну, <laughs> а стосовно цієї амуніції, казали, от багато хто з хлопців скаржився те, що те, що держава прислала, воно, в принципі, там якийсь невеличкий вогонь, десь спалах і все, воно згорало. А, вот ця форма, так, да, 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 было такое, тому що вона прямо горела у нас около буржуек. прижался к буржуйке, она просто плавилась, буквально, да, да, такая форма есть. Э -э ну, хорошие вот, э мы покупали вот, э волонтеры э для солдат, э немецкая одежда такая, мультикам, э вот, и она такая, как бы, рифленая, и она, если она горит, она тлеет, то есть она не плавится, она тлеет, то есть есть разница большая, и она летом лучше дышит да то есть зимняя одежда если сравнить с той одеждой которую нам выдавали зимой там ватные штаны да и легкое теплое белье там западных стран вот флис, то конечно есть разница и одеть ватные штаны такие советские окей, вот и пройтись хотя бы метров триста разница есть конечно. А от часто говорять, що от коли хлопці демобілізуються, то у них практично, от що ми вам віддали, те ви нам віддавайте. Тобто, навіть ця форма, яка могла згоріти і, скоріш за все, згоріла десь у бойових діях, віддавайте нам цю форму. Це ну, такий бюрократичний апарат. Значит, ребята, які демобілізувалися в марті, їм залишили, наприклад, бушлати зімньої вот української армії. Коли я входив в маїв, то мене попросили повернути бушлат. Вот этот военный. бушлат, Але форму саму мені оставили. То есть у мене форма эта есть. Как є. Бы у мене її не требовали, не забирали. От що зараз хлопцям? Тому що читаємо часто і в соцмережах і в засобах масової інформації, що потрібні медикаменти, потрібна їжа. От ви зв'язувалися з хлопцями, чи щось є таке, що їм нагально потрібно і чим ми можемо їм допомогти. Ну, у мене робля просять форму нормально якраз. хорошую легкую форму э, просят. Э, я считаю, что нужны хорошие обувь и очень много хорошей обуви нужно, именно легкую, э, потому что и, если неудобно вот у нас э, ту форму, которую вы ботинки, они просто разлетались и там через месяц, через полтора нужна была какая-то новая форма, какие-то новые новая обувь. Ну, по возможности э, группы, вот я знаю, что группы волонтерские, они по возможности высылают. Ну, сейчас вот как бы помощь от людей, люди, наверное, устали. Они говорят, почему вот там в Верховной Раде они вот такие там все богатые, ездят отдыхать, а мы должны давать и поддерживать армию. Ну, вот такие, в принципе, вот, отношения. Но боец, -то, который там, он не виноват, что те ездят на курорты там отдыхать и не обеспечивают армию. Бойцу нужно все. И если мы не будем им помогать, то настроение будет падать именно у бойцов. От часто спеціалісти говорять, що бійці, які в принципі, ну, людина, яка пережила війну, там, чи це мирний мешканець чи військовий, спостерігається посттравматичний стрес. От хлопці, які повертаються звідти, часто їм потрібна допомога спеціалістів. Чи доводилось вам теж бачити таке, що хлопець потребує допомоги, а от він, можливо, ну, не хоче звертатися до спеціаліста і чи якось намагалися допомогти в цьому? Ну, саме це отношення людей. к тем, кто вернулся оттуда, ну и могут сказать, мы вас туда не посылали, да, вот, ну в таком плане, чисто психологический, а вот отношение населения, которое туда не хочет идти, и отношение к этому человеку, который вернулся из зоны АТО, это вот все чисто. У меня вот здесь знакомый врач, есть, который ну помогает, практически бесплатно делает. Вот, моему бойцу, там проблемы с зубами, он ему, он уже вернулся, но он ему делает практически бесплатно протезирование. Сам вызвался, говорит, Саша, ты мне веди бойцов, где были, кто был в АТО, я буду делать ему очень дешево. Будем так говорить, не бесплатно, там за материалы он чуть заплатит, но за работу деньги бы не будет брать. И за материалы тоже там по минимуму говорит, будет брать. Он лічиться. Тобто є і такі у нас лікарі, які допомагають. Будемо сподіватися, що все ж таки хлопцям, які будуть повертатися звідти, меншість буде потребувати цієї медичної якоїсь допомоги. І, в принципі, будемо сподіватися на мирне вирішення цього конфлікту. Дякую вам за розмову. Спасибо. До побачення. До свидання. Сьогодні у нашій студії був учасник бойових дій Олександр Довбака. Дякую, що були з нами. До наступних зустрічей.